20-й чемпионат мира по футболу, на удивление многих спортивных болельщиков, стал самым интересным планетарным первенством в этом виде спорта за последние десятки лет. Пожалуй, с 1990 -го года ни один футбольный чемпионат не дарил зрителям такого количества ярких, запоминающихся матчей и столь замысловатого сюжета. Не буду оригинальным, скажу, что это лучший чемпионат за последние 20 лет. Если вспомним Малафеева, нашего великого тренера, искренний футбол, вот он, как говорится, в полной картина искреннего футбола. Большинство команд играют в атакующий, быстрый, смелый, все на атаку, как говорится. И вот что интересно, что те команды, которые пытались на этом чемпионате сыграть от обороны, все, как говорится, отправились домой. Даже вот Мексика, которая мне очень нравилась, единственный раз захотела удержать счет 1-0 в матче с голландцами и тоже проиграла. Поэтому я думаю, для развития футбола этот чемпионат даст в несколько, может, в сотни раз больше, чем предыдущие чемпионаты. Предполагалось, что оба недавних полуфинала, Бразилия-Германия и Аргентина-Голландия, пройдут в острой, бескомпромиссной борьбе, но так случилось только во втором поединке. Первый же стал настоящим крахом бразильского футбола и его надежд. 7-1 в пользу сборной Германии. И что это, случайность или истинное отражение соотношения сил? Можно сказать так, 50 на 50. Как и закономерств, так и бывает несчастный случай в футболе. Такое вот происходит. Что-то случилось с бразильцами. Может быть, они перегорели до матча. Ответственность их очень довел. Но ну, они, а немцы, как всегда, отличаются машиной. Просто как машина катком прошлись. Но с другой стороны, все-таки бразильцы по всему чемпионату не показывали такой цельной игры. Глядя на этот праздник, чемпионат мира по футболу испытываешь некую горечь от того, что на нем не представлена сборная нашей страны. Да и возможно ли это в ближайшие годы, чтобы национальная команда Республики Беларусь по футболу вошла в число сильнейших команд планеты? Ну, здесь у меня скепсис присутствует, так хотя, если честно сказать, мне сборная последняя наша э, нравится и практически все лучшее, что есть в белорусском футболе, там находится. Но такое вот ощущение, что у нас э, кризис, кризис атаки. В последнее время. Нет хороших атакующих игроков. А если мы берем даже этот чемпионат, без хорошей атаки очень сложно сейчас выиграть какие-то серьезные соревнования. Но будем надеяться, что все-таки Кондратьев человек счастливый. Все-таки олимпийская сборная у нас попала на Олимпиаду. Будем надеяться, что все-таки удастся ему сплотить команду и найти какие-то ключики другим командам. Отмечая прекрасные командные взаимодействия и действительно захватывающие матчи, скажем, что все-таки сейчас нет в мировом футболе таких ярких индивидуальностей, как Пеле, Марадона, Ди Стефана, Круив, Горинча. Эти люди могли решать судьбу матча в одиночку, чего нельзя сказать о современных лидерах. Кто-то скажет, что сейчас футбол другой, более мобильный, но право. Иногда хочется на поле увидеть не только классную игру всей команды, а еще и маленькое чудо, подобное тем, что дарили болельщикам футбольные волшебники прошлых лет.